Андрей Малахов. Андрей Малахов, это же надо только изысканно оскорбить, а? Это разве оскорбление? Ну, конечно, ты же меня практически назвал. Это сильно вы. Может, извинишься О, хотя бы. Искренне извиняюсь Принимается. Не знал, себя. что у тебя такое мнение. А ты не знаешь, что он любитель мальчиков? Честно сказать, не знал да. Для меня это открытие. Да, приставал к моему соседу. Представляешь, ребят. это еле... этажу выше или ниже. Е, еле отмахался. Да. Весьма печальная история. Ну, отмахался, а то знаешь, что было в каком анекдоте. Словили, значит, Александра Лукашенко фашисты в лесу в белорусском. плен взяли. И говорят: два выбора у тебя, Александр Григорьевич. Либо мы тебя сейчас в зад, либо расстреляем. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили. Ну что, спрашивает у него внук Андрейка. Ты что, говорит, расстреляли меня, внучок, расстреляли? На сам-то ты откуда? На данный момент в Краснодаре нахожусь. Да, да, понимаю. А вообще родом? Родом с Дагестана. Ты представитель лезгинского аварского народа. Какого из народов? Аварского. Ты аварец. Да. Мне только что один житель, кстати говоря, Краснодарского края, доказывал, что у вас есть школа с преподаванием на аварском языке. Да, есть. У вас аварский язык преподают, а математику да, конечно, преподают да. а по-русски. Да, родной язык именно, и это, так сказать, при желании. Вот у меня, например, с 1 по 4 класс был под выбор либо родной язык, родной это аварский получается, либо арабский язык. И в классе, получается, разделялись. Класс разделялся именно на этом уроке. Кто-то ходил на арабский язык, кто-то на аварский. Нет, это я понимаю, но я это, же, это же преподавание языка. А я говорю вообще о преподавании в целом в школе. Да, да, есть такое. В Грозном преподают на чеченский язык, например. Там нету аварского. Нет, ты, я. Ты, нету ты, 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 братец, ты не понял. Я имею в виду, э, ну вот остальные предметы не преподают же на э, аварском. На русском преподают. На да. русском. А нет, поэтому Продают. я говорю, что нет школ национальных у нас в стране. Беда это. Беда. А вот, а вот в Чечне на чеченском все уроки проходят. До четвертого класса, по-моему. Нет, вообще полностью да, полностью, пока школу не закончил. У них все уроки идут на чеченском языке. Да ты что? Не на русском. Я Клянусь проверю, собой. я проверю. Большие вот сомнения по этому сама... поводу имею. Можешь проверить в принципе. Ну это наверное, я правильно, это наверное, правильно чеченцы делают. Единственное, что, конечно, после окончания школы поступить они смогут в высшее учебное заведение только у себя там. Или Или в Ахмат пойти. Не, честно сказать, есть и такие тоже вот именно не коренные, так сказать, чеченцы, родом из Чечни, но очень хорошо владеют русским языком, даже больше, чем можно сказать так. Если сравнивать чуть-чуть с русскими, даже можно сказать так, что они преодолевают. А я с тобой не спорю, я встречал чеченцев, которые говорят по русски лучше, чем многие русские. Это действительно. Да да Это действительно так. Есть такие тоже. Но э, откуда сами? я из Белгорода, но я тоже не русский. Серьезно, а кто у нас? Украинец. Ну, Хорошо на русском говоришь, честно сказать. Да я же в Белгороде живу, это же Россия пока еще. Это, кто как удобно, так и считает, честно сказать. Я ну, тут принципе, согласен, да, у нас учили. тут половина населения уже кивает на Москву и говорят, ну, доколе, сколько можно. И главное, чего Но... ради. Это знает только государство, я бы сказал. И чего ради. Нет, братец. Знает, Нет. это только один человек. И живет он за Кремлем... кремлевскими стенами. Вот только Много один. Многоуважаемый Владимир Путин. Многоуважаемые вагоноуважатые. Нельзя ли у трамвала вокзай остановить? Ха -ха -ха. Да, это точно. Это точно. А тебя не отправляли еще на свое? Нет, я служил, срочно служу, все. Не стал контракт подписывать. Нет, все. Жизнью дорожу, я бы сказал. Это, наверное, правильно. А ты мусульманин? Я, да, в общем, да. Можно я тебе вопрос задам религиозного характера? Mm. Ну, я не знаю, не владею, поэтому хочу узнать у носителя веры. Вот скажи мне, для мусульманина, для жителя Дагестана, существует же понятие в Коране харам? Да. А воевать на чужой земле за интересы московского царя разве не харам? По моему мнению, да. А как же он отправляет столько жителей Кавказа на войну? Я, знаешь, отвечу, кратко, наверное, отвечу то, что, наверное, из-за денег, скорее всего. То есть деньги харам перекрывают, очевидно. По факту просто деньги тоже. Деньги немалые. Да? Деньги немалые, я с тобой согласен. И создал он условия, что в Якутии, в Дагестане, отчасти в Ангушетии люди живут не очень богато, поэтому готовы идти рисковать жизнью ради этих. ну, вот, видишь, Копей, Это, это политика подстроена просто идеально. Ну, да, Дагестане он специально работе, так нет. сделал. Ты знаешь, что среди среди дагестанского народа в удельной в удельной массе нельзя так говорить про людей, конечно, массе, но в удельной составляющей дагестанцы несут лидерство среди погибших на этой бойне. Так потому что в Дагестане зарплата 30-40 тысяч максимум крыша, а ну, то тебе тоже. предлагают зарплату вместе с 200-220 это то же, сам... То же самое с дальневосточными народами, вот этими венками, якутами, саха, да, и... да, да. бурятами. То же самое, он просто довел их до нищеты, а теперь использует. Так по что, что имя у этой войны одно, братец, одно. Одно имя. Чтобы не было, главное, мир мир как говорится. Так не будет мира. Понимаешь, каждый раз, хочется, каждый, каждый раз, когда армия России возвращалась к себе домой после войны, она всегда сносила царя. Всегда. Есть только один, ну, несколько эпизодов в истории России, когда армия оставалась там за границей, вот как в Германии после Второй мировой Но. тогда царя не сносили. Ну, Сталина в тот момент. А когда армия возвращалась, она всегда сносила царя. Вот он этого Это и интересно, боится. Потому что люди прошли через бойню, у них обостренные чувства, они на грани, ну я не знаю, как это даже назвать, на, на лезвие ножа. Им уже ничего не страшно. Им уже ничего не страшно, они уже видели то, после чего полиция не страшна. Поэтому они сносят. Ну так же же было, так было в 1917 году. Когда вернулась армия с Первой мировой войны и снесла самодержавие российское просто к чертовой матери. Ну, вот он этого и боится. Ты думаешь, он боится, что на нас НАТО нападет? Нифига, он собственной армии боится. Боне, НАТО, что мусит. Сыкло московское. И поэтому платят жизнями нашими. Жизнь такая. Да такая, такая, конечно. Такая. У вас сколько выплаты сейчас по контракту? Сейчас понизили же помощь. У вас да, тоже понизили? Да. И у нас понизили. В три да, раза. А при в три раза у нас понизили. В три раза? Ну, было 3 миллиона 100 в Белгороде, стало 800 тысяч. Даже больше, чем в три раза. Ну да, у нас тоже так же, практически, я бы сказал. У нас да. до полутора было. Миллион семьсот, миллион пятьсот, в зависимости от тяжести. А знаешь, какой следующий шаг? Мобилизация всеобщая, все всеобщая мобилизация. А не, это заграничная мобилизация. Наверное, это правильный выбор, я уже не могу. Меня Но на родину я не, не прилетел, Я-то в Турции был. А, я больно. У меня просто жена здесь находится, в Краснодаре из-за этого так мимолетно. Вот проблема у нее с визой проблем. Поэтому я здесь и заторчал. Это еще когда ее ел, mm -hmm. mm -hmm. немало времени прошло. Ну Тогда ладно. Мне это мне не нужно. У меня своя жизнь. все, жизнь нужно строить. Так я, и собственно говоря, как, как бы тоже не очень рад, что мы воюем с моим народом. Как ты понимаешь? Меня не очень радует. Кого это радует, согласись? Ну, вот так он, он еще заявил, сказал, что на моего баке, народа баке, не баке, существует, да. понимаешь? Оказывается, меня нет. Петухон, петух драны. Ладно, давай. Хорошо, рад был пообщаться с тобой. Давай. Хорошего вечера. Симу зневиру, и на любовь до батюшки царя. Симу, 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 симу. Сієм-сієм посіваємо. Так, друзі, я закликаю вас долучатись до зборів. Долучатись до всіх наших зборів. Ну підтримайте канал, друзі. Ну що ж з голоду ж помремо.